Микрофон выключен. Микрофон включен. Ко мне что, правда? Пришел пользователь, отключился. Пришел пользователь. Пользователь пришел в твой канал. Кто пришел? Я наконец-то оторвался от своего сериала. Центральный желтый крыша. Я видел. Крыша есть, я когда ушел. Снайпера сняли? Нет, это ты крышу снял? Да, да. Центральный желтый остался. Где? Тут нифига он стреляет. Где он? Что за Центральный желтый. Центральный желтый. Да ну его нафиг, слышь. Блин, не попадаю сейчас. Синий уже. Блять, у него по-любому что-то макрос или что-то, я не знаю, блять. В одну эту бьет нахуй. Это облако ты. О, вот это что? Не знаю, очень меткий такой. Слева. За желтым. Снайпер это был, да? Да. Я ебу, блядь, как он через всю карту-то хуярит? Да, отлично, ребят. Толпой, блядь, на одной стороне. Это где? Кто у нас на крыше, блядь? Я ебал, блядь. Еще один с этого заходит, короче. Скорее всего, справа. Он за центральным был. Уже у нас. У Стопудово. нас уже. Хорош. Я 2 хп оставил. Рик, смотри в мою сторону, чтобы ко мне не прибежали. Я тоже по нему стреляли. Остался геймер. Да. О, у нас Я военный. Крыша где-то, по-моему. Нет, за желтым, за центральным. Откуда это он-то? Центральный желтый. Он меня убьет так. Он по мне стреляет. Мне кажется, он по всем стреляет. Куда он перебежал? Вытягивайте его. Он там же, он там же. Эти ребята такие сильные. Они не сильные, потому что у этого облака стоит и все. Где? Да я так. Смотри правую. Снайпер первый этаж. Минус. Все, снайпера нету больше. Бежит. Слева. Центральный синий Зажал. еще один. Один еще центральный синий. Лево проходит. Прошел левый синий. Убил центральный, да? Да, центральный. Центральный синий. Держите его там. Ширяется. Да ну его нахрен. Я попал по нему, слышишь? Я тоже по нему хуею. попал. Нет, блядь, Ой, я хуею. быстрее. Ну что, ну? Ну что, ну? Полчаса, Макс. Ну что полчаса, вот как мне бомбить по нему? Я опять попал, слышь? Я слышу, 50 попаданий. Сзади, Макс. Голосуй, Фрикс. Макс. Я Сразу за- Ну против тут, кидать. все равно мы их не кикнем. Да уроды сразу против. Просто может там эти, может, нормальные были ремни. Зашел куда? Налево. А на втором этаже. Да вот как, откуда он знает? Потому что ты прыгнул. И что, через весь дом? Перебежал. А там слышно такой хорош, неужели? Фрикс, смотри-ка в левую сторону. Левую? Да, мою. Нет, Где? нет никого. Да нет. Нет, как? Кто-то лагает. Я не могу смотреть, мне снайпер палит. Где? Понимаешь? Где он? Ты так Да все, смотришь. откуда я знаю? Вот, справа тебе, Кокс. Фейл. Перепутал немного. Сколько ему попадать надо, козлы? Блин, еще и снайпер сбил. Прыгни вниз. Слева. За желтым. Уже к тебе заходит на первом этаже. Один, слева. Синий. Слева заходит. Ну как так-то? Поднимается. Это я знаю, где игра закончилась. Фрикс, не полите места, а? Зашиби. Справа один. Пошел. Я ебал, блядь. Да ну его нахер. Козлы, блин. Ты играешь? Ты не проиграли еще пока. Я говорю, проиграли? Нет. Нет. Смотри. Вон, Вот. заешь. Отлично. Пиздец, жопа. Опять вдвоем за одну сторону. Ну, Фрикс, как всегда, бежит за мной. Это прекрасно. Ой, ну это все, это, блин. Прекрасно, блин. Ну и как я его не убил, а? План нужно запомнить.
Терпеть их, Нет, просто клан сильный. Да нет, Ты ты дебил. что, угораешь, ну? План сильный. Он по мне Я стреляет. вот на бегу снял, блин, голову мне зарядил. Он в этом стреляет. План А сильный. ты посмотри, сколько будет, ну, стена так, как он стрелял. Автомобиль будет оба расстреляет. О, откуда? Из Право, зачем? перед тобой, да. Ну, еще и ВХ, он выбежал, сразу стрелял. Нет, нету никакой механики. Да иди ты в жопу, он выскочил, Смотрите, представил, вот что идём. он начал. Фульфил, пиздец это. Смотрите, где он. Так кто тут нас побеждает, сразу они в ВХ, блядь. И смотри, какие уровни. Нижись. И что теперь? У тебя на русском уровень такой был, что? Ну. И что, ты так стрелял? Да, Знал, где кто, выскакивал и сразу в голову лупил. Причем через всю карту. Нет. Ну а что ты тогда заливаешь мне? Потому что стреляют они облаком, я еще с первого раунда увидел, что он облаком бьет. Он один Макс, да? Да. Что, убежал? Вот справа, за синим. Попал. Прибежал. Я попал в него, слышь. Вот. Хорош, Макс. Центральный синий один. Центральный желтый один. А кто читака срезал? А? А кто читака срезал? Я чуть не видел. Я. Он бежал за центральный синий. Или бежал. Хорош. За левым синим. Ну, блин, ну вот он. Супергеймер, на. Рикс, там у них снайпер еще живой. А ты по окну шаришься. Блин, промахнулся, ебать. Ты-то да. Они к тебе идут, один по левой стороне, другой справа на балконе смотрит. Он уже за левым желтым у нас. Подходит к дому. Справа. По центру. Зашел в дом. А Тот где на второй? крыше. А, пизду нахуй. Все понятно. Фрикс, ну. Это карта для нубов, блядь. Вообще никого не видно. За правым синим. А ты откуда снял? Правый балкон. Откуда он? Левый. Левый минус, справа остался. Да ты ему отдаешь, Макс, а? Моя карта. Правильно, Фрикс сделал, карта для нубов. Дай похуй. Начнем. А здесь играем. По правой стороне за желтым уже. Да ну нахрен, я ушел уже давно. Облачники долбаные. Снайпер нету? Есть. Есть? Да. Подожди, он один остался, да? Нет, их двое. Двое. У них первая. Правый балкон. Сейчас, подожди, Фрикс, Снимай. не двигайся. Не вижу. Сейчас не двигайся, еще есть место. Блять, не вижу. Ладно, пошел тогда. Умирать. Блин, я его даже не убил сразу. Слышь, сколько попаданий, просто жесть. В упор с кемпы, короче, и так. Молись на то, что он такие сувишки стрелял. Сам бы он тебя убил бы, как Ты лоха. видел, сколько из узишки, еще сколько попаданий, еще Фрикс стрелял? Так он тебе тоже много попал, в принципе. Нет, так у меня осталось там, блин, крыша. На крыше. Фрикс, поднимись, пока Макс не стреляется, быстрее. А, ну все. Слева спрыгнул, левый синий. Право, Фрикс, смотри, право. Прыгнул справа, за синим. Не, он не за синим, он за домом или за дверью где-то там. Вот сейчас. Подожди, он там бегает, короче. Он Да, чисто да, за да. синим.
Главное, чтобы ПЗС. Ой, снайпер на левом балконе. Чуть не вижу. А, вижу. Да, шаг точно за стеной. Блядь, пиздец, ну как он сразу-то? Догадался, чёрт. Кокс его снял уже, да? Вот, ты справа. Слева бьют. Блин, у меня уже. Сука. Тебя сзади палит. Со всех сторон тут все. Ну, а этот вообще с базы меня убил тоже, блин. Тоже, а как тот прошел? С какой стороны? За синим. Когда... О, Хорош. Левый балкон, что ли? не знаю, наверное. Да, с его балкона побежал Ой, на правую сторону, видимо. Один в проломе, короче. блин, да ну нахер. Блин. Левый балкон, снайпер. Накалил, бежит к тебе, Фрикс, он к тебе побежал. У тебя на балконе. На крышу пошел. Он на крыше, короче. Ну, спасибо, друг. Ну, сейчас будут ребята кикнуты. Просто жесть как. 4-10 им.